Вот почему мне понравилось это место. Видите, как весна, все зелено, красиво. Правда, сегодня дождик, но как раз сейчас время доделать все благоустройство, и можно сеять газон, делать дорожки. Бетон под откатные ворота залили, накрыли все пленкой, пролили водой, сделали, короче, фундаментально. Все зеленеет, становится красиво уже. Самое время шашлычка. Время вечер. Будем жарить. Да, Шпунер?